Все, кирдик нашому судну.
Боюсь. Чё, как тебе? Идеально. Идеалите? Вот сколько воды набралось с весел. Конструкцию весел надо как по-другому делать. Воду зачерпывают. Чтобы тут есть бок и а там песок. Ну как? Не страшно? Сейчас хочет проверить, провести эксперимент, насколько быстро она затонет. Сейчас сделает дырку в ней. Так, делаем дырку. Тонем! Тонем! Судно дало течь! Сделай еще одну дырку. Еще одну дырку сделай. Слева. Экшена нет. Здесь так слева. О, здесь еще шанс.